σόναρ, καθεύδω. Лучше мне уйти. Здесь слишком опасно. Go.
Daddy should have pulled out. Лучше проваливайте! Аккуратно, шатва, чтоб не завалил! Стреляй только по ногам, блядь! Предупреждаю! Следующий выстрел будет на поражение! Выходи с поднятыми руками! А еще тебя чего? А все, больше ничего не надо. Ты не ссы, не завалим. Законник тебя живьем взять хочет. А ты откуда знаешь, чего он там хочет? Есть такая... Спасибо! Пацаны! По-моему, они кончились! Спасибо за помощь! Поднимайся сюда, поболтаем!
поговорю с теми, кто может организовать гонку, а ты заслужи право в ней участвовать. Получи приглашение, и мы заявим о себе. This must be the subway company's offices. Feel naked without a gun. Why don't you just look up friendly fire on your phone? Come again? It has GPS, right? Check your map. Call Pierce and fill him in. I texted him. He's bringing the crew. Any ideas how we can wrangle up a couple hundred guns? Yeah, we raid the guard armory. That's why I count on you, hon. You can't be serious. They have more than enough to go around. What's to worry about? Getting shot comes to mind. Bullets? Whatever, I dove through a moving plane. Also a shitty idea! Way to channel Pierce. It's very natural sounding. Not cool. Even hanging out a lot? Going on some dates, picking up place settings. All right. We'll pick a fight with the military. That's my girl. Coming here for spring break means you gotta know someone here. Yeah, I keep up with one of my exes. This place big at all? Already offered it to Pierce and the boys. You kinda dodged the question. I know.
Нет. Потому что они, поедая гниющие тела, предотвращают эпидемии. А он знал, что живых они тоже едят? Нет, и очень из-за этого огорчился. Это разрушило всю его теорию. Плохо для наших война повернулась. Кто тут наши? Королевство Севера. Теперь скорее королевство Родовида. Ни Тимерии, ни Каэдвена больше нет. Родовид говорит, что как только выиграет войну, вернет войска на старые границы. А ты веришь? Надо во что-то верить, а то жить не хочется. Говоришь, тяжело? У тебя крыша над головой есть. А это уже подспорье. Вперед, плотва! No way! Hey, come on, come on.